Рафлан, здорово, с вами как всегда Малурчик. Прошлый видеогайд на персонажа Зефиру вам очень зашел. Поэтому вот вам гайд на еще одного невероятно сильного персонажа в игре Фрагпанк. Кисмет, имя по лору Дао Янь. Кисмет — это лансер обычной редкости, которая не входит в список бесплатных персонажей. Почему у лансеров вообще есть редкости? Надеюсь, разработчики не будут это развивать. То есть она стоит как все. Купить вы ее можете за подарочные 18 тысяч монет или статуэтку лансера, которая дается вам за второй день захода в игру не подряд. Кстати, насчет Зефиры, да, она действительно сильная. Но, как писали мне под одним из прошлых роликов, чем чаще люди встречают Зефиру, тем лучше они играют против нее. А на данный момент новички почти в каждой катке ее пикают. Соответственно, высокие ранги уже научились ее контрить. И если вы новичок и думаете, кого купить, я советую вам разблокировать Кисмет. Ведь купив ее, будучи новичком, она может стать вашим мейном навсегда, ведь она хорошенько раздает даже на высоких рангах. Конечно, ее немного сложнее раскрыть, чем Зефиру, ведь нужно знать некоторые прокидики и пару фишек из этого ролика. О них чуть позже. Первая способность называется «Привет, пока». С задержкой после анимации каста создает в направлении взгляда на небольшом расстоянии от себя область, которая на короткое время подсвечивает врагов, находившихся в ней, как на миникарте, так и через стены. Есть один миф, который гласит, что для того, чтобы противник подсветился, нам нужно обязательно смотреть в его сторону. Но это не так. Вот я кастую скилл, отворачиваюсь, противник все так же попадает под купол, его иконка светится на миникарте, так же как и силуэт через стены. Попавшие под действие способности подсвечиваются даже в движении. Вторая способность — Страдающий ангел. Кисмет кидает гранату, которая рикошетит от поверхности и взрывается спустя примерно 3 секунды. Если уметь делать прокидки гранат, это очень сильная способность. И кстати, насчет лютых прокидок. Сейчас я расскажу вам невероятную фишку, которую вы обязаны знать. Она поможет вам попадать каждым броском гранаты туда, куда вы хотите. Предположим, местоположение противника вот этот угол. И я собираюсь попасть гранатой точно в него. Как обычно, я встаю за укрытие, начинаю целиться вот этим ПКМом, но им достаточно сложно ориентироваться. Мало кто знает, но точное положение, куда попадет наш шарик, отображается на миникарте. Нет, серьезно, вы видите этот кружочек? Я очень сильно удивился, когда впервые увидел его. Теперь мы можем легко попадать гранатами в противников, которые просто засветились на миникарте. Третья способность — Прогулка по разлому. Кисмет исполняет особенные жесты, с помощью которых она перемещается в другое измерение, которому ее не видно, не слышно, а также ее скорость перемещения повышается. Но что самое главное, в этом состоянии она полностью неуязвима. В разломе, как это ни странно, можно передвигаться через порталы. Сразу после разлома происходит анимация смены оружия. Я уже рассказывал фишку, как пропустить ее, вот в этом видео. Минус этой способности в том, что мы не видим противников. Но прикол в том, что во время действия невидимости вы можете видеть тех, кто стреляет. И еще, как я понял, слышать их. Это хоть и немного, но раскрывает местоположение противников. Как вы уже знаете, во время разлома наша скорость увеличена. Но есть одна фишка, которая увеличит ее еще больше. Это самый важный лайфхак для спидранов Half-Life. Думаю, вы уже поняли, что это Bunny Hop или в простонародье распрыжка. Обычно распрыжка не дает дополнительной скорости, но каким-то образом именно во время разлома она ее добавляет. Кстати, про игроки постоянно передвигаются в таком состоянии баннихопами, но давайте узнаем точно, какое преимущество нам дают баннихопы. На этом футажике я прошелся без прыжков и остановился вот здесь вот. Вот тут я попытался исполнить распрыжку, и заметьте разницу, насколько дальше я оказался. Я понимаю, что возможно у меня не хватает скилла для идеальной распрыжки, но даже в таком случае преимущество очевидно. В разломе не видно тех, кто отмечен первым скиллом, причем даже на миникарте. Мы можем, например, подсветить противника кьюшкой, а затем выкурить его нашей гранатой, либо устраивать лютые прокидки на большую дистанцию. С помощью миникарты теперь вы сможете придумать свои прокиды. Нашей кьюшкой мы просто просвечиваем противников, но будьте осторожны, ведь это происходит не мгновенно, и вам обязательно это нужно делать из укрытия. Кстати, разлом неплохо стакается с ветрами Серкет. Когда она ставит смерч, вы можете прибежать в него через разлом, а потом внезапно появиться в тылу врага и настрелять кучу фрагов. Дым можно использовать абсолютно так же. В разломе мы залетаем в дым, затем сканим местность, если нужно, а если не нужно, просто пушим. Из-за бесшумности мы можем использовать наш разлом как для обхода противника, тем самым занимая позицию, которую он точно не ожидает увидеть, но на профессиональном уровне он частенько используется для выживания. Как убить Кисмет? При касте разлома Кисмет говорит фразочку, и сразу после того, как она выходит из него, она уязвима. Если ты это слышишь, то значит ты входишь в 20% зрителей, которые досмотрели этот ролик до конца. Пиши секретную фразу про кит шарика в комментарии и подписывайся на канал.